Сегодня огромная большая честь, что мы находимся в поместье Grey Goose, и рядом со мной находится Франсуа Тибо, который является одним из основателей этого бренда, человеком, который является лицом этого бренда и человека, которого называют душой бренда Grey Goose. И сегодня мы в ближайшие несколько минут поговорим, собственно, о бренде Grey Goose. Здравствуйте. Bonjour, bonjour l'Ukraine. Добрый день, Украина. Вопрос, который я хотел первый задать, он касается рождения бренда. Si je dois m'exprimer sur la naissance ou l'apparition de Grey Goose, Что касается появления или рождения марки Grey Goose, je dirais qu'elle est apparue en deux fois. я бы сказал, что она появилась два раза. Celle qui m'a fait grandir dans l'univers des spiritueux, Первое – это рождение марки в мире крепких спиртных напитков. lorsque moi-même je suis devenu un cellar master, un maître de chai de notre spiritueux local, le cognac. Когда я сам, собственно, я сам лично был maître de chai в одном из коньячных домов здесь во Франции. Après avoir vécu aussi une longue expérience d'étudiant dans l'œnologie, После богатого опыта, будучи студентом по виноделию, bref, j'étais devenu un spécialiste de la transformation du raisin en vin et du vin en cognac. я стал специалистом трансформации винограда в вино и из вина в коньяк. Et à partir de là, il s'est passé deux choses. И начиная с этого момента произошло две вещи. La rencontre de ce visionnaire américain qui cherchait dans les années 1990 une compagnie de cognac pour lui faire son cognac. Первое – это встреча с американским визионером, о котором вы только что упомянули. И по его просьбе он искал коньячный дом, который бы мог сделать его коньяк. Je rappelle que sa spécialité, c'était un distributeur de vins spiritueux aux États-Unis uniquement. Изначально этот человек, занимался дистрибьюцией крепких спиртных напитков в Америке. Je lui ai fait bien sûr ce cognac. Я, конечно же, приготовил этот коньяк. Il a compris toute cette expertise que nous avons ici dans cette région. Он понял весь тот опыт и экспертизу, которую мы имели в этом регионе. De trouver normal 6 années après, И что было нормальным 6 лет спустя, de revenir dans la région des Charentes à Cognac. Вернуться в регион, сюда во Францию, в регион Коньяк. Et je dirais d'oser, oser, И осмелиться, я скажу так, demander à un maître de chai de cognac de lui faire une vodka. попросить меня, как мэтр де-ше коньячного дома, изобрести водку, сделать водку. Как я понимаю, ему в этот момент было примерно 70 лет. Si je comprends bien, votre partenaire à l'époque, il avait 70 ans. Il avait 70 ans, Да, ему было 70 лет. et il en avait 77, 78 au lancement de Grey Goose. Ему было где-то 77-78 лет, когда была запущена марка Grey Goose. Et je l'ai connu jusqu'en 2004, date à laquelle il s'est détaché de Grey Goose puisqu'il a vendu Grey Goose, il a vendu sa marque. И я с ним был в контакте, и общался с ним до 2004 года, до тех пор, когда он продал марку Grey Goose Бакарди Мартини. Но ведь эта идея сделать водку с мастером коньяка в регионе коньяка, она по наглости, это идея такого молодого оппозиционера-бунтаря, а не 75-летнего пенсионера. En fait, cette idée de venir ici dans la région de Cognac et d'inventer une vodka dans la région de Cognac, c'est pas une idée d'une personne de l'âge de 70 ans, c'est plutôt des idées d'une personne jeune, dynamique, n'est-ce pas? Je pense que c'est ce talent qu'on pouvait lui donner. Я думаю, что в этом и заключался его талант. C'est vrai qu'il avait un certain âge. Конечно, он был в возрасте уже. Mais ce qui ne l'empêchait pas d'être un visionnaire des produits à consommer. Но это не mешало ему смотреть вперед и быть визионером новых продуктов, новых идей, которые будут иметь успех. Et je pense que tous les spécialistes du marché aux États-Unis n'avaient pas imaginé cette idée. Я думаю, что вообще не было таких специалистов в Америке, которые бы могли предвидеть такой успех.
C'est quand même assez incroyable que cet Américain И имели такую идею, как как этот американец, ait imaginé de créer un segment de marché dans une rubrique de produits qui n'existait pas. Сделать сегмент продукции в рубрике, скажем, на рынке, который уже существовал. C'est pas à l'Ukraine que je vais refaire l'histoire des vodkas, И, конечно же, я не Украине, и не украинцам буду рассказывать про историю водки. ni dans tous les pays de l'Est en général, И, конечно же, никакой другой восточноевропейской стране. que ces vodkas, que la vodka a été je veux dire, mis au point, inventé dans ces pays, Что, конечно же, водка была выдумана и начала свое производство как раз в этих странах. qu'elles ont malheureusement toujours été jugées, mal jugées dans leur qualité ou dans leur publicité. Которые, к сожалению, были зачастую принимались как продукты не очень хорошего качества, или, может быть, проблема с рекламой была, да. Et que c'est au bout de plusieurs siècles И, может быть, спустя несколько столетий, que c'est cet Américain что вот этот американец, qui a pensé à redonner beaucoup plus d'élégance et de considération à ce produit si longtemps banalisé. у него появилась идея добавить намного больше элегантности и смелости, поменять концепт, в принципе, водки как продукта. Donc il ne s'agit pas plus que ce soit une vodka ou un cognac, ni par rapport à son âge, c'était tout simplement un visionnaire unique. Это не было связано ни с водкой, ни с коньяком и не с его возрастом. Это просто был визионер, который прекрасно знал, чего он хочет. Можно все-таки чуть... Я просто, для меня это абсолютно невероятный момент. Pour moi, c'est quelque chose d'incroyable que... Вот это лето 96-го года, это вопрос интуиции, это вопрос расчета, как он к вам приехал. Можно чуть-чуть подробнее? L'été 1996, si on revient à cette époque-là, si vous pouvez me donner juste quelques détails, comment il est venu, comment cette idée est née, comment il a osé. Alors, les mauvais esprits vont dire qu'il a profité de la notoriété de notre région pour développer son idée. Злые языки, конечно, будут говорить, что он воспользовался этой идеей и самим регионом, чтобы развить эту идею. Lui-même, quand on s'est rencontrés la première fois, ne savait pas qu'il allait faire encore cette vodka. На самом деле, когда мы встретились впервые, у него еще не было этой идеи, мысли о создании водки. Je veux dire par là que tout s'est basé sur la confiance et les échanges que nous avions de manière continue. Заключалось все в том, что мы постоянно общались после нашей первой встречи. Мы были в постоянном контакте. Et surtout de la spécialité, de l'expertise qu'il avait captée dans cette région en se disant, si je dois faire une vodka, c'est là où j'ai des chances qu'elle soit le meilleure. И он поймал эту идею, что именно во Франции, что именно здесь, в этом регионе, надо создать, если я бы захотел создать водку, это надо создать в этом регионе. Alors je me souviens de ses premiers instants lorsqu'il est revenu pour Grégouze. Помню первые моменты, когда он вернулся по проекту Grey Goose. C'est un homme qui aimait la vie, c'est un homme qui aimait le plaisir de la vie. Очень жизнь и наслаждаться жизнью. Il aimait les vins, les cocktails, les champagnes, les cigares. Он любил вина, коктейли, шампанское, сигары. Il a affrété un Concorde à Bordeaux lorsqu'il est venu pour l'inauguration en 1997. Он также арендовал Concorde специально, чтобы приехать в Бордо для открытия этой марки. Il avait avec lui son médecin, son coiffeur. С ним постоянно находились парикмахер. Il avait ses danseurs, ses musiciens. Врачи, танцовщики, музыканты. Voilà, c'était un monsieur qui vivait avec cette attitude. Это был мужчина, который вот так относился к жизни. У него было такое отношение. Et il était apprécié de tout le monde. Его очень многие уважали. Ces techniciens, enfin, ces personnes de son équipe disaient qu'il avait une idée nouvelle tous les matins.
И люди, которые с ним работали, говорили, что у него новые идеи были каждое утро. Et il disait aussi que s'il pouvait lui apporter la solution le soir même, c'était préférable. И он всегда уточнял, что если решение будет уже к вечеру, это всегда будет плюс. Скажите, пожалуйста, как вы считаете, почему такие великие идеи не рождаются в больших корпорациях? Est-ce que vous pouvez me dire quelques mots pourquoi ce genre d'idées ne naissent pas dans des grandes entreprises, dans des grandes sociétés? Eh bien, je pense qu'il y a beaucoup de choses qui se calculent, qui se quantifient, Я думаю, что очень много вещей рассчитываются, mais ce genre d'idées-là, но такие Non. идеи мы никак не можем предугадать и рассчитать. vous savez, comment il s'appelle, l'humoriste, écrivain Mark Twain, Марк Твен, юморист и a dit писатель, ils ne savaient pas que c'était impossible, alors ils l'ont fait. encore une fois, une Ils fois, ne savaient pas, au pluriel, ils Mhm. ne savaient pas que c'était impossible, он, то есть говорил, что они не знали, что это будет невозможным, alors ils l'ont fait. и поэтому они это сделали. Je pense que c'est quelqu'un qui travaillait beaucoup avec son inspiration, Я думаю, что это был тот человек, который работал очень много со своим вдохновением, да, et probablement avec un sens de l'observation hors pair, unique. с чувством наблюдения, которое была присуща только ему. En 1996, au moment du projet, В 1996 году, как раз когда был реализован проект, le marché des vodkas était déjà très très important aux États-Unis. хочу уточнить, что рынок водки в Америке был уже на очень развитом уровне. Mais il avait constaté deux choses. Но он заметил две вещи. La première, que la qualité était standard et basse, Первое, то, что качество было стандартным и низким, et qu'il n'y avait pas de leader. и не было лидера на этом рынке. Donc il n'était pas assez naïf pour faire une vodka de l'époque. И он не был наивен в том, чтобы сделать обычную стандартную водку того времени. Une vodka que peut-être personne n'aurait voulu. Может быть, водка, которая бы никому бы не понравилась. Mais il voulait innover dans la distribution des vodkas. Он хотел ввести инновацию в дистрибьюцию водки, En créant ce nouveau segment de marché pour une vodka, le marché super premium. создавая на рынке водки новый сегмент, который мы называем супер премиум. Ah, au départ, il est passé pour un fou. Но сначала его идеи воспринимались как идея сумасшедшего. А как вы отнеслись к этой идее? Mais vous, comment vous avez pressenti cette idée dès le départ? Первый раз. Perçu. Eh bien, j'avais cette longue expérience du cognac avec lui. У меня были достаточно тесные, скажем так, с ним отношения по производству коньяка. Je connaissais sa réputation aux États-Unis, notamment quand il a fait grandir Jägermeister. И я знал его большую репутацию в Соединенных Штатах, в частности, его раскрутки Ягермастера. Et il avait réussi la mise en marché de bien d'autres marques. И кроме этого он достаточно много других марок также развил на американском рынке. Donc, d'instinct, je trouvais que cet homme avait du génie, était quelqu'un de grand. И с первого взгляда я понимал, что этот человек в какой-то степени гений, то есть он имел талант. Et c'est quelqu'un qui engageait ses propres finances. И это человек, который инвестировал и вкладывал свои собственные деньги. Il me demandait simplement de le soutenir dans ce projet Он меня просто попросил поддержать в его проекте. en lui proposant la meilleure recette de vodka que je puisse lui faire. Попросив меня изобрести лучший рецепт водки, который я могу сделать. Eh bien, je trouve que pour un technicien, considéré comme un spécialiste, Я думаю, что как для технолога, которого репутация достаточно большая, qu'il n'y avait pas plus grand défi que de le relever. это был, наверное, самый большой вызов, и надо было на него отвечать, у меня не было выбора. Et dans mon esprit, je n'étais pas frustré qu'on me demande de faire une vodka, Dans votre esprit. dans mon esprit, И, в принципе, для меня это не было что-то такое невозможное. parce que mon challenge était de faire
le style et le goût d'une vodka qui n'existait pas. Потому что для меня самый главный вызов и челлендж был сделать водку и вкус водки такой, который еще не было. Сколько прошло времени между вот первой встречей, когда он сказал об этой идее, и запуском продукта? Alors, il s'est passé exactement 8 mois. 8 месяцев ровно. 8. Alors, Так быстро. C'est très vite. c'est très court pour plusieurs raisons. Это очень быстрый, очень короткий промежуток времени по двум причинам. Pour la partie liquide, je savais déjà de quel ingrédient j'allais partir. Что касается напитка самого, я уже знал, какие ингредиенты я буду использовать. Et que j'ai appris à connaître cet ingrédient, qui est notre céréale de blé française. И я знал, что это будет пшеница французского производства. Et ensuite, je n'ai fait que transcrire mes connaissances И потом мне пришлось только применить свои знания d'œnologie pour la partie fermentation энолога в части брожения et de distillation pour concentrer le vin, enfin le blé fermenté. и перегона в части уже самого конечного продукта. Donc il y a beaucoup de points communs dans la recette de Grey Goose, Было достаточно много общих точек в рецепте Grey Goose. parce que c'est choisir un ingrédient, le fermenter et en faire un spiritueux. Это выбрать правильные ингредиенты, процесс брожения и la troisième étape, En faire un spiritueux. и сделать из него спиртной, крепкий спиртной напиток. Il suffit de s'adapter à la circonstance, mais les lois sont les mêmes. Задача была адаптироваться к новым условиям, но в принципе правила игры были те же самые. S'il me prête sa Ferrari, je peux la conduire. Je m'adapterai. Если вы мне дадите свой Ferrari, я смогу ей управлять и смогу адаптироваться. Mais elle ne va pas se conduire de la même façon qu'une simple voiture. Но она не будет себя вести так, как простая машина. Ouais. Certains m'ont dit que j'avais changé de métier. Некоторые некоторые мне говорят, что я полностью поменял свою профессию, но мне так не кажется. Pas plus que j'avais l'impression d'être un traître. И даже в какой-то степени предателем. Et j'ai expliqué à quelqu'un, si on est passionné de musique, И я объяснил тому человеку, кто мне так сказал, что если мы занимаемся музыкой и любим музыку, est-ce que ça nous interdit de jouer de plusieurs instruments? запрещено ли нам играть на нескольких инструментах одновременно? Et l'autre partie en ce qui concerne la bouteille, И вторая часть, то, что касается самой бутылки, не напитка. nous avions dans ma société Cognac un designer qui travaillait déjà pour le compte de la société À l'époque. à l'époque. У нас уже в нашем конечном доме, на котором я тогда работал, был собственный дизайнер, который производил тару. Et qui a essayé de reproduire sur la bouteille ce que nous avions envie de dessiner dans l'esprit du logo Grey Goose. И который смог сотворить то, что мы хотели видеть на бутылке Grey Goose. Donc, toute cette expertise et cette connaissance nous a fait gagner du temps. И все эти знания и наш опыт позволил нам выиграть во времени. 8 месяцев. 8 mois. Вау. Oui, moi, absolument. А Да. как появилось имя Grey Goose? Grey Goose, le nom, d'où ça vient? On le doit encore une И fois. когда? Et quand? Ce nom a été développé pendant le projet de ces 8 mois. Название было разработано на протяжении 8 месяцев. Monsieur Siné-Franck avait beaucoup d'anticipation sur des projets vins et spiritueux. Сидней Франк уже имел опыт работы над спиртными напитками. Il était déjà propriétaire de ce nom. Он уже был владельцем этого имени, то есть копирайт. Et nous l'avons sélectionné parce qu'il traduit une image très esthétique de l'oiseau. И мы решили остановиться на этом названии, поскольку это достаточно эстетическая картинка Et que птицы. nous avons un point commun avec ces oies qui migrent aux États-Unis et en Europe. С гусями, да, стаей гусей, которые проходят процесс миграции как в США, так и в Европе. Il était donc la parfaite signature du Et- contrat Это franco-américain. было два общих знака таких между Европой и Америкой, и для нас это стало такой Et подпись. c'est un oiseau qui est fait pour voler, voyager et quelque part
qui nous a porté chance pour le succès. И эти птицы, они, в принципе, любят летать, путешествовать, и что нам принесло, мы считаем, успех и удачу для бренда. Parce que les oies de Grégouze ne migrent plus. Потому что гуси, грей-гус уже больше никуда не мигрируют, они сидят. Puisqu'elles volent dans 166 pays au monde aujourd'hui. Они сейчас присутствуют в 162 странах. 162 страны. 162 pays. А было ли имя номер 2 или номер 3? Est-ce qu'il y avait encore d'autres noms, d'autres choix? Из которых вы выбирали? Absolument, mais qui Bah, n'ont pas oui, l'importance конечно. d'être cités puisqu'ils n'ont pas été retenus. Но я не хочу их упоминать, поскольку они не были выбраны. Мы на Он них a- не остановились. On n'a pas trouvé l'oie bleue. Мы не нашли что-то новое, да, то есть. Окей. А сам символ, он менялся за 20 лет? Или вот это та форма, Le которая была сделана за 8 symbole, le месяцев? symbole, la marque même, est-ce qu'elle a été changée pendant ces 20 ans ou elle est restée la même durant ces 20 années? Le logo et tous les codes de la marque sont restés identiques depuis 20 ans. Логотип и все правила, прописи, ну, то есть брендинг весь, он существует на протяжении 20 лет. La seule chose que nous ayons changé, c'est de faire grandir le col de la bouteille Единственное, что мы чуть-чуть поменяли, это увеличить в длине горлышко бутылки. Voilà. Удлинить его. et on a légèrement allégé son poids. И мы слегка снизили вес самой бутылки. Nous avons allégé son poids tout en respectant sa solidité, bien sûr. Но при этом мы учли солидность самой бутылки, то есть это должен быть. On a travaillé ce projet avec la maison Saverglass, entreprise de verrerie française. Мы работали по разработке этой бутылки с компанией Saverglass, это французская компания. Et que cette modification a maintenant 2 ans. И вот уже 2 года мы выпускаем водку в удлиненной версии бутылки. Donc à partir du moment où vous rencontrez un homme aussi doué et intelligent, И когда вы встречаетесь с талантливым и умным человеком, et que ça correspond, et que sa vision correspond à votre philosophie, и его видение совпадает с вашей философией, et qu'il vous donne l'opportunité и он вам дает возможность de saisir un tel challenge, ответить на такой челлендж, de devenir l'acteur principal, стать основным актером, on ne peut pas refuser. на такие просьбы не отказывают. Alors je sais, des gens vont dire que j'ai eu de la chance. Конечно же, я знаю, что люди говорят, что мне повезло. Moi je préfère dire que c'est l'opportunité. Я предпочитаю, чтобы говорили, что это была возможность. J'aime pas ce mot chance. Мне не нравится слово повезло, да, у меня появился шанс. Je préfère dire que je joue avec la chance. Я бы предпочел сказать, что да, я играю с удачей. Les jeux sont là pour ça. Игры как игры, да. Mais je travaille avec l'opportunité. Но я работаю с возможностями. То есть, Окей. В какой момент вы поняли, что это успех, что все получилось и что для вас это дело вашей жизни? Alors, au début, j'ai pas eu l'impression que ça allait marcher. вначале мне казалось, что ничего не выйдет. Lorsque j'ai prétendu avoir fini ma mission, mon travail, je lui ai bien sûr présenté le liquide final. Когда я закончил свою работу по разработке напитка, я представил свою финальную версию. Mais le succès n'est jamais immédiat. Но успех никогда не бывает быстрым. C'est quand je me suis rendu compte que tous les jours, il fallait que je travaille un peu plus. Я начал понимать, что по приходу успех, когда я начал работать больше каждый день, все больше и больше. Que j'ai pris conscience que ce projet prenait de l'ampleur. Я начал понимать, что этот проект принимает все больше масштабы. Et j'ai vraiment réalisé que c'était partie gagnée. И я понял, что я выиграл в этом проекте. Lorsque les premières informations de presse Когда, sont arrivées depuis l'Atlantique. когда первые пресс-релизы и появление в прессе о нашем бренде появились и пришли к нам из Америки. Et commençaient à parler de cette grégouze française, soi-disant française.
И когда начали говорить о Grey Goose, так называемой французской водке, apparemment faite à Cognac, вроде бы как водка, сделанная в коньяке, et qu'elle venait de franchir l'Atlantique pour se poser aux États-Unis. и вроде бы как ее привезли через океан, и вот она была уже на американском рынке. Beaucoup de personnes ne voulaient pas croire à ce succès. И в то время очень многие люди не хотели верить этому успеху. C'est souvent les critiques des personnes jalouses. Часто это критика людей, которые завидуют. Celles qui disent que cette idée est complètement folle. Те люди, которые говорили, что это полностью бредовая идея. Celles qui disent au premier jour des succès que cela ne va pas durer. И когда в первые дни успеха, в первые годы успеха говорят, что это всего лишь краткосрочный успех, ничего не Mais получится. celles qui disent que c'était une très bonne idée quand le succès est global, total. А потом они говорят, да, это была неплохая идея, когда уже Кто это был? стыки, genre. Кто это был? Eh ben, ces gens-là sont des gens qui aujourd'hui, pour certains, font de la vodka ici dans la région. На самом деле это были даже те люди, которые сегодня производят водку в этом же регионе. Да? Parce que Grégouze a déclenché ici l'opportunité de faire de la vodka un autre spiritueux à Cognac. Поскольку Grey Goose начал производство водки в этом регионе, Il y a toujours eu une mini Spirit Valley dans cette région, en dehors du Cognac. здесь всегда существовал такой свой внутренний клуб, скажем, да, производителей спиртных напитков. Moi-même, Снобиш? Снобиш? Ils étaient un peu arrogants, ces gens-là. oui. Да, абсолютно Oui. верно. Culturellement, on peut comprendre la situation. С культурной точки зрения можно понять такую ситуацию. C'est une région d'appellation, Это регион, защищенный законом, коньяк, spécialisée dans le spiritueux brun qui est le cognac, специализирован на темно-коричневом напитке, который называется коньяк. et que c'est difficile d'admettre qu'on puisse y faire une vodka. И в принципе трудно себе представить и допустить, что в этом регионе, в коньяке, можно делать водку. Spiritueux complètement méconnu ici dans la région à cette époque. В то время такой спиртной напиток вообще здесь никто его не знал. De mauvaise réputation, Плохая очень репутация, водка, qu'on imaginait venir des pays de l'Est. которую представляли всегда продуктом восточноевропейских стран. Avec des ingrédients plutôt comme la pomme de terre. С таким, который производился, водка производилась из ингредиентов, как картофель, Et surtout qui ne vieillit pas. и продукт, который не стареет. Donc rien à faire dans cette région. Ну, то есть, получается, здесь нечего делать с такой продукцией. Et aujourd'hui, И сегодня beaucoup disons, de compétiteurs sont venus s'installer ici et font de la vodka. И сегодня очень много конкурентов приезжают в этот регион и делают водку. Moi je dis, tant mieux. Я говорю, тем лучше. Au moins le niveau des vodkas a globalement évolué, augmenté dans le monde. По крайней мере, качество водки намного улучшилось во всем мире. Когда вы стали лицом бренда? Когда вы поняли, что вы и есть Grey Goose? J'allais dire, allez, entre 2 et 3 ans, le succès de Grégouze était déjà reconnu. Après 3 ans de lancement. Успех, скажем так, пришел спустя 2-3 года после запуска продукта. Et je me souviens, dans les années de lancement, ce que m'a dit un journaliste américain. И помню, как-то сказал мне один американский журналист, вот когда мы только запустили бренд, Après avoir fait mon explication technique, historique de la vodka Grégouze, когда я ему объяснил техническую часть и историческую часть Грейгуза, il connaissait parfaitement le monde des vodkas. он отлично знал и разбирался в мире водки. Et justement, il me dit, И вот он мне говорит, c'est la première fois qu'on peut mettre un visage sur une vodka. это впервые можно стать лицом водки. Ce qui prouve qu'il s'était passé quelque chose de nouveau dans l'attitude. То есть, получается, этим он подтвердил то, что он поменять отношение к такому продукту, как водка.
et que ce projet venait de faire grandir l'image des vodkas Этот проект позволил повысить статус и отношение к водке как к напитку, tant sur l'esthétique, le nom du produit, как с точки zрения эстетики, названия продукта. on va dire ça sur le côté un peu plus marketing, Это что касается маркетинговой части. mais en parallèle, une qualité prouvée d'une Но vodka. с другой стороны, это подтвержденное высокое качество продукта. Et là, les consommateurs ont tout de suite reconnu en Grégouze ce goût différent, И, конечно же, спустя запуск нашего нового продукта, подтверждением стало потребительское мнение. les plus grands bars américains ont commencé à échanger entre eux sur leurs impressions. Самые известные американские бары начали давать свои позитивные отзывы о напитке. Et très rapidement, ensemble, on cherchait des recettes de cocktails sublimées par l'utilisation de cette nouvelle vodka française. И достаточно быстро мы начали обмениваться мнениями о создании новых коктейлей с использованием водки Grey Goose. Et ça fait 20 ans que cela existe maintenant. И вот сегодня уже 20 лет, что этот концепт существует и продолжает существовать. Alors, comparé aux 4 siècles du cognac ici, И, конечно, по сравнению с 4 веками истории коньяка здесь, comparé à l'ancienneté, à l'âge de certaines grandes marques du luxe, des если parfums, des сравнивать, montres, может быть, какие-то большие марки парфумов, да, там, духов, парфюмерии или же одежды, Grégouze est certainement beaucoup plus petite Grey Goose, конечно, очень маленькая марка по сравнению с ними, dans son âge, но только в возрасте. mais ô combien aussi grande dans sa notoriété. Но мы можем сравнить по своей значимости также Grey Goose и с другими большими марками. Alors, ces 20 ans de jeunesse de Grégouze 20 лет молодости Grey Goose me font quand même réaliser que j'étais 20 ans plus jeune. позволили мне понять, что все-таки 20 лет, я на 20 лет вырос. Вау. И 20 лет назад я был молод. Момент, когда Grey Goose стал частью Бакарди Мартини. Это был стресс, это была возможность. Как это было? Alors, il s'est passé, il y avait deux options dans l'acquisition de la marque par Bacardi. Было две опции в приобретении марки Бакарди Мартини. On connaît la réputation de Bacardi Martini pour son côté familial, Известна репутация компании Бакарди Мартини в семейном плане, это семейная компания. on connaît sa spécialité de ses marques et de son portfolio, Мы, конечно же, известны портфолио этой компании, марки. avec des Ouais. marques très anciennes mais aussi très connues sur la partie humaine, sur l'histoire du produit. С знаменитыми и старыми брендами, которые достаточно хорошо известны со своими историями и легендами. Et qu'en ajoutant Grégouze à son portfolio, И что, добавляя Grey Goose в портфолио компании Бакарди Мартини, quelque part, elle adoptait cette marque comme toutes les siennes. это означало, что компания Бакарди Мартини принимала марку Grey Goose в свою семью больших марок. Elle avait repéré ce côté unique, ce côté qualité, Что означало, что дирекция компании определила уникальность продукта. et son côté humain, historique humain. И, конечно же, историческую и человеческую составляющие в этой марке. Et l'autre point stratégique, И другой стратегический пункт c'était de la proposer dans son réseau ouvert du monde entier. – это предлагать наш напиток по открытой сети, которым владеет компания Бакарди Мартини. Puisque les 7 premières années, elle était proposée uniquement au marché nord-américain. Поскольку первые 5 лет существования Grey Goose этот напиток предлагался только в Северной Америке. Ce qui est à réfléchir probablement un des facteurs du succès de Grégouze.
И что и доказывает один из факторов успеха Grey Goose. Parce que c'était dans cet endroit où il y avait la plus grande dynamique de la consommation des vodkas. В принципе, потребление водки в Северной Америке это и было составляющей успеха. Там она очень динамично потреблялась. Et que Grey Goose s'est fait reconnaître en qualité dans ce gros marché. И Grey Goose доказал свое качество на этом большом рынке американском. Et que Bacardi a pu la proposer au reste du monde, mais avec cette notoriété, ce succès déjà validé par les Américains. И что означало, что Бакарди Мартини была готова предложить этот напиток всему остальному миру после того, как Grey Goose доказал свой успех на американском рынке. Et j'irai même plus loin. И я даже более скажу. La notoriété et la popularité de Grey Goose en 2004, au moment de la vente, Популярность Grey Goose в 2004 году во время приобретения марки était Bacardi déjà Martini connue dans le reste du monde, alors qu'il ne l'avait pas. было уже известно по всему миру, не будучи такой маркой, которая уже была распространена. Les Américains eux-mêmes la réclamaient quand ils se déplaçaient à l'étranger. На самом деле американцы уже много говорили о Grey Goose, когда ездили за границу. Certains l'emportaient ou l'achetaient hors taxe. Многие Duty ее free. покупали в duty free. Donc vous imaginez que lorsque Bacardi l'a proposé dans son réseau de distribution, là où est déjà implantée sa marque, son Вы Bacardi, можете себе представить, что компания Bacardi Martini, когда предложила этот напиток по своей сети по всему миру, ça a été un deuxième succès. это был второй большой успех марки. Comme si elle avait appris à marcher aux États-Unis et à voler dans le reste du monde. Это как если бы вы взяли успех в США, марки в США, и распространили все по всему миру. Да. Окей. И какая у вас сейчас мечта? Et quel est votre rêve d'aujourd'hui? Касательно бренда, касательно Concernant себя la marque, concernant vous-même. и вашего C'est Союза. de prendre du recul et surtout conscience de la chance que j'ai en ce moment. Может быть, остановиться и подумать о том, какая у меня удача и успех того, что я имею сейчас. La chance d'avoir créé le produit, le liquide, То, что мне получилось создать этот продукт, de pouvoir continuer à vivre cette aventure, что я могу продолжать наслаждаться этим приключением, d'être quelque part le porte-drapeau français de cette bouteille, в какой-то степени быть флагоносцем, как это правильно, Франции, да, Нести то есть флаг, как французская, да, нести флаг этой марки и как французской марки Франции. mais d'avoir aussi cette responsabilité de toujours garantir la qualité, Но также иметь и нести полную ответственность за качество, d'avoir la responsabilité des nouvelles familles de Grey Goose que je peux proposer aux consommateurs, быть ответственным за новые линейки Grey Goose, которые я могу предложить потребителям, клиентам. d'avoir eu la liberté de pouvoir faire des arômes naturels, par exemple, Предположим, линейка ароматизированных водок, которые на натуральных ароматах были созданы. et puis des produits un petit peu plus exceptionnels, comme Grey Goose interprété par Ducasse ou Grey Goose VX. И такие напитки, как Grey Goose Ducasse или Grey Goose VX. Et je dirais aussi ma chance aussi, c'est de pouvoir aujourd'hui voyager dans le monde entier et savourer ce succès avec les consommateurs. И, конечно же, тот шанс, который я имею, путешествие по всему миру и прямое общение с потребителями моего напитка. Je crois que j'ai beaucoup plus de chance d'un peintre parce que je profite de ce succès de mon vivant. И я думаю, что мне повезло намного больше, чем художникам, потому что я в свою жизнь, когда я жив, могу наслаждаться своим успехом и своим производством. А вы когда-либо были совладельцем марки или всегда были ее партнером и Est-ce que сотрудником? vous avez jamais été copropriétaire de la marque ou vous avez toujours été Un acteur. un acteur? Non, je n'ai jamais été copropriétaire. Нет, я никогда не был
соучредителя марки. J'aurais peut-être été quelqu'un de différent. Может быть, у меня была другая роль, La question ne s'est pas posée. и вопрос даже не стоял об этом. Ma mission était d'aider cet homme, Моя задача заключалась в том, чтобы помочь этому человеку, et ma mission était de créer un liquide. и моя задача заключалась в создании нового напитка. Alors, je sais que les gens vont me dire aujourd'hui, tu as eu tort, Я знаю, что люди, может быть, скажут мне сегодня, ты ошибался, mais à l'époque, c'était pas du tout mon intention d'oser même demander à Monsieur Sinefranc d'être partie prenante de ce projet, но financièrement parlant. в то время я даже и не мог, скажем так, и подумать о том, чтобы спросить у него о финансовой части моего участия в этой марке, в этом проекте. Là encore, hein, lorsqu'un peintre de réputation inconnue И когда художник, который еще неизвестен, va faire le plus beau tableau du monde, когда сделает самую красивую картину в мире, il ne le sait pas quand il le peint, он об этом не знает, когда он pишет картину. c'est sa famille qui l'apprendra plus tard. И только его семья узнает об этом намного позже. Это очень точное Ça, сравнение. c'est très exact, c'est une très belle comparaison. Но вы никогда не жалеете, нет, того, что вот, а если бы тогда, я где-то как-то? Est-ce que vous avez jamais regretté que si j'avais osé à l'époque De franchir le... de franchir, oui, d'être copropriétaire Ah! de la marque? Non, Просто соучредитель, да, марки? je prends trop de plaisir à faire ce que je fais. Нет, мне приносит огромнейшее удовольствие то, чем я занимаюсь. Et parfois, est-ce que la considération de son travail n'est pas plus satisfaisante que l'argent? Но неужели восприятие своей работы не менее удовлетворительно, чем деньги? Конечно. Je serais probablement différent. Я, может быть, не такой, как все. Супер. Il faut pas se... et comment dirais il ne faut pas se contenter de ce que l'on a, il faut obtenir ce que l'on veut. Не надо довольствоваться тем, что имеем, надо достигать то, что мы хотим. Moi, ce que je voulais, c'est créer ce produit pour Monsieur Sinefranc. Что я хотел сделать, это создать этот напиток для Сиднey Франка. Супер. Последний вопрос. La dernière Нас смотрят question. предприниматели Aujourd'hui, в Украине, в plusieurs Казахстане, в Германии, entrepreneurs, возможно, в Америке. ukrainiens, Везде, где говорят kazakhs, aux по-русски. États-Unis, dans les pays russophones, où les gens parlent russe, Их Grey Goose Ils еще vont впереди. leur Grey Goose est encore devant. Что бы вы им пожелали? Какие советы вы могли им дать с учетом Qu'est-ce que ça me procure? тех 20 лет, которые вы, как создатель бренда, En fait, c'est des entrepreneurs qui ont leur для voix других devant eux. создателей, Et для других qu'est-ce que художников? vous pourriez leur conseiller et leur donner comme conseil, vous qui avez 20 ans d'expérience, pour les gens qui peut-être vont créer une marque En premier lieu, je dirais de faire confiance en leur inspiration. В первую очередь доверять своему нутру, да, то есть то, что вы чувствуете. Ça, c'est la partie la plus facile quand on est technicien. Это проще всего, когда вы технолог. Mais si on veut être un autre petit monsieur Sinefranc, Но если вы хотите быть таким, может быть, копией Сиднey Франка, ça veut dire que plus que jamais, il faut prendre conscience de l'enjeu financier que ça représente. надо учитывать, конечно, финансовую составляющую таких проектов и быть полностью осознавать это. La loi de mise en marché des nouveaux produits Закон введения новых продуктов на рынок n'a jamais été aussi compliqué en ce moment. никогда не был таким сложным, как сегодня. Parce qu'on peut penser que beaucoup de choses existent chaque jour un peu plus. Поскольку можно представить, что каждый день существуют и рождаются все новые марки, новые вещи. Et que l'angle de la nouveauté devient de plus en plus compliqué et onéreuse. И что угол и возможность внедрения чего-то нового становится все уже и уже, да, то есть сложнее.
Mais je suis sûr qu'il existe encore beaucoup de petits monsieur Sidney Frank dans le monde. Но я уверен, что во всем мире сейчас есть много других Сидней Франков, которые живут и воплощают свои идеи. Merci beaucoup. C'était un plaisir. Great pleasure to meet you. Было Merci.